Если иногда по ночам в вашей квартире становится слишком тихо, и именно в этот момент сверху раздается стук. Вы точно знаете, там давно никто не живет, но звуки все равно продолжаются. Стук сверху – это не просто звук, это способ проверить, есть ли кто-то внизу. Если вы отвечаете, вы подтверждаете, что квартира живая. Правило первое. Никогда не стучите в ответ. Каждый удар приближает тех, кто остался в пустой квартире. Правило второе. Если стук превращается в скрежет мебели, лягте на пол и прислушайтесь. Если услышите дыхание, уходите хотя бы на час. Правило третье. Когда с потолка сыплется пыль, не сметайте ее. Это не строительный мусор, а то, что осталось от жильцов. Правило четвертое. Если в квартире сверху вдруг загорается свет, сразу закройте шторы. Там могут смотреть вниз. Внимание! Если ритм ударов совпал с биением вашего сердца, квартира уже выбрана. В следующий раз они постучат в вашу дверь. Удачи!